Это фонтан на воде. Круиз. Фонтан на воде. Очень прикольно. Там какой-то патруль и фонтан на воде прям возле моста. Очень прикольный фонтан на воде. Грузовой, еще один грузовой мост. Очень прикольно. Хорошо, что я смогу в Ютубе это поглядеть, свое видео. Надеюсь, вам нравится вид фонтана. Такой закат красивый. Вот, как видите, фонтан очень прикольный. Мне нравится. Фонтан на воде. Кому может не понравиться? Кому может не понравиться фонтан на воде?